Всем привет, ребята! Вы, наверное, хотели услышать мой голос когда-нибудь. И вот, это то видео, когда вы услышите мой голос. Вот. И сегодня я хочу сделать видео про мою новую собаку. Вот она. Я его назвал Шарик. Ну, сколько он похож на Шарика. Вот. Эй, Шарик, повернитесь к зрителям. Шарик, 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 повернись к зрителям. Вот какой он. Да, я знаю, он красивый. Все, наверное, лайки будут ставить. Но это не точно. Мы купили его только сегодня. Вот, мы с ним уже подружились. Как вы видите, он все время за мной ходит. Там он ест хлебушек. Тут я ему хлебушек дал. Он его не доел, но я думаю, потом доест. Ладно. И сегодня мы будем с ним играть. Шарик. Он все время ходит за мной, как вы видите. И когда я спрячусь в какое место, ну вы поняли, что он все время будет ныть. Он все время ноет. Вот. Сейчас я спрячусь, он за мной сейчас пойдет. Он все время потом будет ныть. Он там, короче, вы, наверное, не видите. Вон там, вон. Что он там делает? Шарик! Шарик, Шарик, ты что не идешь? Ты же шел. Почему ты на видео не идешь за мной? Шарик, Шарик, Шарик. Шутка. Шарик, Шарик, Шарик. Ну ладно, я тогда пошел. Да. Шарик. Ну ты... Странно, он какой-то на видео. Он не ходит, а в реальной жизни ходит. Давайте я продолжу, когда он будет за мной ходить. Короче, я привлек его внимание, он теперь за мной ходит. Вот он. Шарик. Он... Да ты издеваешься? Не, ну нафиг. Я побежал. Может, он за мной так пойдет? Да ну нафиг. Во-во-во, идет, ребята. Ребята, он идет. Ребята. Все, давайте спрячемся. И вот отсюда у меня есть дырочка. Буду вам показывать. Вон он идет. Вон он, видите? Так, куда-то он ушел. Сейчас он будет ныть. Слышите? Так, где он там? Вон он. Ладно, ребят. Если хотите вторую серию, как я буду играть с собакой, то ставьте лайки и давайте наберем, ну, примерно 20 лайков, чтобы была новая серия с собакой. Да, собака, да, собака. Ну, и на этом все. Собака, посмотри на зрителей. Ну, на этом все. С вами был я. Всем пока.